Привет. Вышел немного прогуляться. Влог будет называться «Заебали». Вышел в лес попить чайку. Мало отдыхаю. Нужно больше отдыхать на свежем воздухе. Если получится развести костер, разведу костер. Посижу, немножко позалипаю. На падающий снег. Погода сегодня классная. Попробую не упасть. Совсем как-то пропал опыт. Опыт путешествий. Опыт, в принципе, ходьбы по дикой природе. Чтобы только под пояс не попасть. Короче, такие дела. Как его мой импровизированный костер. Дрова сырые, конечно, да, костра не получится. Но хотя бы так, довольно неплохо получилось. Что скажете? Вот бы на медведя не напороться. А то надерет мне жопу, как Леонардо Ди Каприо. Помните фильм «Выживший»? Буду ли выживший я? Неизвестно. Это мы проверим. Но я взял с собой нож. У меня есть нож, если что. Я ему покажу нож, может он согласится взамен на нож меня отпустить. Очень вкусный чай. Выходите почаще на природу. Это я, наверное, сам себе говорю. Приятно подмерз. Уже возвращаюсь к машине. Бреду тут через какой-то бурелом. Впереди просто поваленные деревья. Какие-то тут всклокоченные корни, ветки. Непонятно, как пройти. Но эти мы крутим. Это же просто было необходимо. Какая-то дикая природа. Ходьба с препятствиями. Идти без тропинки. Просто идти вот где есть пространство между деревьями. Это очень круто. Сделаешь ролик? Если ролик сделаешь, тогда буду говорить. Да, сделаю. Сделаешь. Мы в очень красивом месте. Знаете что? Да. Мужчина мой сегодня вывез меня в прекрасный лес, где я не была 300 лет, и это так здорово. Я хочу вам сказать, что семейные ценности — это очень важно. В любой семье нужно выделять время и проводить его вместе с семьей. Так что мужчина мой сегодня молодец. Лайкайте его там в ютубе и подонатьте там, чего надо еще там сделать. Ну вот это вот все. Ну, комментарий напишите, по крайней мере, какой он молодец, потому что смотрите, куда он меня привез. Обалдеть. Ой, там у меня такая очень даль мудрая классная. женщина, мне очень повезло.